Доброе летнее утро, уважаемые подписчики, гости канала. Канал Лесные Делюги хотел бы загадать загадку для всех владельцев Лады, Нивы, Легенда, а также для других веселых и добрых ребят. Что может в Ладе, Нива, Легенда издавать звук трухлявого динамика, либо напоминающий кашель клопов, с непонятной периодичностью? С места водителя кажется, что звук со стороны пассажира, а пассажиру кажется, что звук со стороны водителя. Ваши ответы оставляйте в комментариях, посмеемся все вместе. Всем хорошего дня!